Мы женаты ровно месяц. И у нас все хорошо. Каждый день мы делаем вот это, вы поняли? И ходим по квартире голышом. Мы самые счастливые на свете. И у нас, конечно, будут дети. Каждый день в квартире громкий смех. И будем мы семьей и не такой, как все. Зоя, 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 Зонька моя. Узи, пузи, пузи, пузенька моя. Посуду моем вместе. Конечно, мы семья. А мусор кто бы вынес? Я. Нет, я. Нет, я. Мы женаты ровно год. И у нас как бы все хорошо. Ну, как бы да. Есть пару мелочей, которые раздражают, конечно. Но стерпится, слюбится, мама говорит, пройдет. Пройдет. Мог бы не разбрасывать носочки по квартире. Хожу и собираю их, как будто я грибник. А что у нас на завтрак? О, и опять яичница. Из двух яиц яичница. Спасибо за сюрприз. Зая, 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 зайка моя. Посуду ты помоешь? Конечно, я ж раба, а мусор твоя очередь. Вчера была моя. Ты что, меня не лю? Я лю, но очередь твоя. Мы женаты года три. Ровно три. Как всегда, не помнишь дату. Ровно три. У нас все как бы не очень хорошо. Это мягко сказано, если так выражаться. Полная задница у нас. Вообще друг другу не подходим. Мы абсолютно разные. И во всем этом, Зая, ты виновата. Что? Я виновата? Ты виновата. То есть я виновата. А что, я виноват? Ты виноват. Я виноват. Ты виноват. Я виноват. Ты виноват. Я. Ну а кто? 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 Зая, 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 Зайка моя. Завтра еду к маме. Фу, неделя без тебя. Посуда. Ты. Мусор. Ладно, я. Вот такая дружная трехлетняя семья. Мы женаты 10 лет. Стой, стой. Слушай, давай разведемся и все, а? Давай разведемся, давно мечтаю. Фу, все, завтра идем в суд. Завтра не могу, у меня завивка, давай послезавтра. Послезавтра мне машину чинить. Ой, ладно, не важно, главное, что решили. Решили. Фу. Мы женаты 20 лет. А ты знаешь, что наша дочь замуж собралась? За кого? За этого? Он же никакой. Ни мусор вынести, ни посуду. Ничего, ничего. Стерпится, слюбится. Ну да. Мы женаты 30 лет. И у нас? У нас все хорошо. Дети выросли уже. И теперь мы можем делать черти шо. Каждый день мы делаем вот это. Ой, да ладно, каждый день. В месяц пару раз. Что? Мусор вынесу, пойду. Да пусть стоит. Ты о мусоре сейчас? Зая. Зая, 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 Зайка моя. Зай, подай конфетки. Зай, тебе нельзя. Меня позвали в баню старые друзья. Но только что без этого. Зая. Переживаю. Мы женаты 50. И у нас все хорошо. Врачи так сказали. Каждый день мы делаем уколы. И ходим по квартире голышом. Вот дурачок. Мусор стало, Зая, труднее выносить. Тю, мусор, нас с тобою скоро вынесут. Надеюсь, в тебя первую, а я бы погулял. Зуб даешь, раньше ты, кстати, челюсть не видал. А то, что, Зайка моя, зубов у тебя нет, это очень даже положительный момент. Вот старый дурак! Что? Грызть меня перестал. А! Ага. Зая, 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 Зайка моя, как же я люблю тебя. Я люблю тебя. Вот как бы я бы без тебя был. А я как бы без тебя. Мы не можем друг без друга, Зайка.